нужно сказать торжественную речь. Скажи, пожалуйста. Ну, кино заканчивается, пленка, все. Скажи речь. Торжественную. Спасибо большое Алексею Котомину. Алексею Владимировичу. Это я послушаю. Спасибо, да. Реально спасибо, нам нравится, что это хорошо, когда человек на своем месте. Он знает, что он делает и как он делает. И реально нравится. Я как бы не собиралась вообще никакую вещь делать, но я увидела у Сергея, и мне реально очень понравилось. Мы не знали, что делать дома, с чего начинать. И я как увидела все, я сказала, все, да, что все, печь. Все остальное будет уже будем думать потом. Все. Поэтому спасибо, ребят, вам большое. Ну, Нам нравится, дай Бог, это все, чтобы служило нам долго и радовало нас. ну, это частичка нашей души. Вот каждый раз Да. вот прощаться очень тяжело. Я вас И- понимаю. иногда- Загорелась сразу Вот после видите, сразу. затрещала. Как только слова услышал, смотри. Вот, действительно, это частичка души, представляешь? Вот именно, это творческая работа, тяжелая, но творческая. Нет, я вас понимаю, потому что говорю, что относитесь к своей профессии правильно. Что я сама логопед, я также отношусь к своей профессии. То есть это я с каждым ребенком частичка моей души. У вас печь, это правильно. А я стихист. Да, тоже. Да, тоже, Нет, да. мне нравится, когда человек именно на своем месте, ему нравится то, что он делает. Ну, во всяком случае, вот смотрите, топится сразу две печи и без каких-либо проблем, засов. Это очень важно. Тихо. Горит. У тебя уже не горит или горит огонек-то? Еще снимает хоть? Ну, я показал, как он снимается теперь. Привет. Горит. Ну что, Нет, горит, хорошо. Давайте. Так, давайте. Давайте чайку. Печка. Да, Мишке надо. Обогреватель Мишки эксперт. Вдруг замерзнет Мишка. Чтобы не... Красиво.